Доня! Я иду на встречу выпускников, а ты, пожалуйста, убери себя на столе, там сделай уроки и делай, что хочешь. Только убери на столе и сходи в магазин. Все, я пошла, пока. Да, хорошо. Хорошо, давай, пока. Ой, сколько времени? Ого, ничего себе. Вода себе чай заварил. Я нашла чайник. Так, ой, я же забыла, пока чай варится, я пошла мультик досмотрю. Так, надо маме позвонить. Пип-пип-пип. Алло, мам! Алло, Доня! Привет! Привет! Смотри, мам, что ты мне говорила делать? Я забыла. Мой полы, убирай на окне, убирай на столе, делай уроки и ложись спать. Ты поздно придешь? Да, скорее всего, завтра. Завтра? А можно я подругу приглашу к себе в гости на ночевку? Дай подумать. Да, можно, пожалуйста. Все, хорошо, давай, пока. Пока. Сейчас наберу Машу. Звоним. Пип-пип-пип. Алло, Маш. Алло. Привет. Привет. Ой, подожди, мне там чайник. Подожди, стой. Подожди, пожалуйста, минутку. Хорошо, хорошо. Сейчас чайник. Он еще не готов. Ладно, будем здесь общаться. Давай. Алло, Маш, да. Я уже готова. Ну что? Сегодня на ночевку. Сегодня? Да. Да. Хорошо, тогда давай приходи. Во сколько? Во сколько? Ну давай сейчас. Сейчас? Моя просто мама ушла, да. Ну хорошо. А где твоя мама? Моя мама на... Как это называется? Говоришь, не важно. Все, давай, пока. Да, Я приду и тебе позвоню. Да, купить шоколадку. Пока. Да, пока. Так, вот нам бабушка дала такой чай. Ой, ну ладно. Больше не звони мне, мама. О, Маша уже пришла. Сейчас, подождите. Мадам, подождите. Так, пошли открывать, Маша. Заходи, Маша. Привет. Так, заходи, закрывай двери. Так, да. Ну да, можно так. Все. Раздевайся. Как дела? Нормально. А у тебя? Хорошо. Так, пошли пить чай. Пошли туда пить чай. Маш, садись. Сейчас, подожди, я положу шапку. Так, бери свой чай. Какой мой? Любой. Так, сейчас. Так, хороший чай. Jingle bell, jingle bell rock. Jingle bells swing and jingle bells ring. Snowing and blowing up bushels of fun. Now the jingle hop has begun. Jingle bell, jingle bell, jingle bell rock. Jingle bell. Маш, пошли? Сейчас, Маш, подожди, я приду. Да. Все, Маш, я иду. Маш, ты не хочешь спать? Не устала? Ну, давай. Слышала это? Да. Может, это мама? Подожди. Звони. Да, сейчас. Звони. Алло, привет. У тебя эта музыка играет, да? Алло, привет. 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 Привет
Ты не приходил домой? Не стучала в дверь? Нет? Хорошо. Хорошо. Хорошо, давай, пока. Хорошо. Это не моя мама была. Нет, я не была. Давай. Ты когда демонтируешь, типа стул. Ты слышал? Маш!